39-м царстве, в засекреченном государстве, появилась на свет принцесса София. Выросла она быстро, да ладная такая. Такая-такая! Рост 178, грудь 88. Четко. Талия 63. Не, в натуре класс. Бедра 91. И все благодаря прекрасным родителям и немножко нутрициологии. Добрый день! Добрый день! Добрый день! Глеб Саныч, добрый день! Добрый день! Получилась София на 99,9% брюнетка, но 0,1% ее волос седые. Нужно принять все необходимые меры безопасности. Стала она один раз самой красивой в королевстве. Один раз самой красивой на всем белом свете. Девочки, я в шоке. В перспективе может стать первой женщиной-президентом. Обидно, слушай. 5 тренировок в неделю, 12 процедур в спа, 25 масок для лица и все для того, чтобы с мужиков веревки вить. Оу май! А ведь 3 миллиарда принцев хотели завоевать ее сердце. 7 дней в неделю прохода не давали. Куда София? Туда и они. Но как только узнавали, что ее сердце уже занято, тут же отступали. И работать с ней хотят все. 100 журналов они мечтают, 20 телеканалов приглашают, один Жуков в клипе снимает. Я забываю все то, что было между нами. Нам не поможет никто, мы все исправим сами. Скоро и Тимберлейк позовет. Получила 2 контракта с большими брендами. Не можем сказать, какие именно, но вот пара намеков. Но не сидится принцессе на месте. 240 учебных часов, 4 сессии, 2 года обучения, чтобы знать, как кормить спортсменов. Это вы спортсмены такие, да? Да, заслужили. А, окей. Я просто похлопаю. 3 года одежду шьет. 1000 платьев для 1000 красавиц сшила. 1 год других красивыми делает. Еще, кажется, школу танцев откроет. 50% народные танцы. 50% современные. Готова танцевать 24/7. Если бы в Диснее была самая танцующая принцесса, то ей точно бы оказалась София. 120 километров в час. Именно с такой скоростью улетают проблемы, как по волшебству. Чтобы каждый месяц жилось, как в сказке, было разбито 12 тарелок и одна льдинка. Потому что бить тарелки оказалось дорого. И сегодня, в честь ее дня рождения, будет сказано 243 тоста, сделано 64 подарка и выпито 25 литров шампанского, причем одним человеком. С днем рождения, София! Пусть статистика становится только лучше!